Впервые в Украине сделана классическая операция Дэвида. Попытки предпринимались, более или менее удачные, но это не была та технология, которую, о которой мы мечтали. И сегодня вот сделаны две первые операции в Украине за многие годы. И Алан Стюарт ну, показал такой класс и такое мастерство. Этот его приезд дал нам возможность подсмотреть те маленькие секреты, о которых мы не знаем. Рассказал какие-то подводные течения, подводные камни, где нужно быть чуть-чуть осторожнее, где шовчик наложить, где подтянуть, где оставить. Заканчиваем гимнастаз, заканчиваем операцию. Останавливаем источники кровотечения. Жінка, яку ми оперували, мала аневризму. Звичайна операція замінила б її клапан на металевий, через що вона не змогла б народжувати у майбутньому. Унікальність операції в тому, що жінка після неї може цілком відновитися і не приймати спеціальних препаратів, які розріджують кров, через які вона не могла б мати дітей.